В любых перегородках из гипсокартона нужно обязательно укладывать утеплитель. Если этого не сделать, то воздух будет гулять по всем перегородкам, которые у вас есть. А еще ошибки вентиляционщиков. Они не загерметизировали стыки с улицей. И мороз здесь гулял не только по перегородкам, но и по откосам. Нам пришлось переделать здесь полностью все. Загерметизировать и упаковать, начиная от откосов до стен. Делать вот такие вентиляционные отверстия и закладывать туда вату. Также мы полностью загерметизировали выходы из улицы. И теперь здесь будут теплые стены. Поэтому обязательно нужно все герметизировать, укладывать везде утеплитель. И не забывайте подписаться. У меня очень много полезного в профиле.